Как получить текст из input при помощи JavaScript? Перед нами есть сайт, интернет-магазин, здесь куча инпутов. Один из них, самый популярный любого сайта, это строка поиска. Собственно, нам надо как-то получить, что туда вводят люди. Давайте попробуем, давайте введем какой-нибудь бред. Отлично, мы его ввели. Теперь нам надо понять, а как его там отлавливать JavaScript. Значит, давайте посмотрим вообще в принципе, что такое input. И уже дальше будем действовать. Итак, мы инспектируем код, мы смотрим, да, вот он этот input. Чуть-чуть пролистну, да, чтобы было видно. Искать на Озон, тра-та-та-та-та. Значит, что мы видим? Мы видим, что он имеет тип текст. Условно это поиск, search, да, имя. Но вот почему-то то, что мы сюда ввели, мы, собственно, здесь нигде не видим. А как же нам это получить-то? Давайте посмотрим немножечко в стандарт HTML. И мы увидим, что, собственно, есть такой раздел input, является HTML элементом, да, и, значит, что он может иметь? Он может иметь все глобальные атрибуты, а может иметь свои собственные. Так вот, у этого инпута очень много своих собственных атрибутов. И тот, который нам нужен, он называется value. То есть, но в данном случае мы говорим про атрибуты стандарта HTML, да? Но вспоминаем, что JavaScript это у нас объекты, да, то есть объектная модель документа. И в JavaScript мы будем искать не атрибуты, а свойства объекта. То есть что получается? В HTML это называется элементом input. А нам нужен будет объект инпута, у которого мы просто обратимся к свойству value. Благо они совпадают. Заранее так немножко сделаю спойлер, поэтому нам будет очень удобно его найти. Что еще интересного? Собственно, этот атрибут, да, он принадлежит самому инпуту и может хранить текстовые значения. Мы видели, что здесь у нас текст. Собственно, текст мы по итогу и получим. Теперь осталось дело за малым. Нам нужно как-то JavaScript получить объект вот этого HTML элемента input. Собственно, как это сделать? В стандарте DOM, объектная модель документа, есть такой метод getElementsByTagName. Внутри этого метода мы можем передать имя элемента, который мы хотим отобрать. На выходе мы получим HTML-коллекцию таких элементов, и уже из нее мы достанем тот, который нам нужно. Собственно, вот этот метод, он принадлежит у нас интерфейсу документ. Собственно, здесь его можно найти. Вот getElementsByTagName. Отлично. Итак, поехали это делать. Консоль. Очищаем все. Пишем документ get elements by tag name. Отлично. И здесь нам нужно указать input, прописать, да, input. Отлично. Вот мы получили такой хитрый объект, который очень похож на массив. Он имеет класс HTML Collection. И в данном случае все оказалось просто. Первый элемент этого массива, условно, да, массива, является тем самым инпутом, строкой поиска, который нам и нужен. Вот браузер нам подсвечивает. Здесь еще какой-то прячется хитрый input. Вот. А этот для промокодов. Но не суть. Мы возьмем именно его первый. Давайте его раскроем и посмотрим, что же, где там наше value. Ну там то, не то вообще. Мы еще пока не будем сейчас обращаться, мы просто пролистаем и поглядим. Нажмем три точечки. И где он? Опа! И вот он, смотрите. У этого первого объекта в данном массиве, да, у нас под свойством value лежит вот тот бред, который мы написали. То есть, по сути,
Это же строка поиска. Дальше мы можем к этому бреду прикрутить какую-то логику, да, и отрабатывать запросы пользователя. Можем сохранять вообще все их запросы, все их опечатки, да, пароли, которые они уводят от других почт, адресов и прочего, да. Мы можем все это перехватывать и хранить у себя на сервере. Весело, да. Кто-то в WhatsApp кому-то написал, мы это все можем сохранить, да. Вот, и это если он ошибся. Да, но, как правило, они не ошибаются, и здесь будет что-то более внятное, чем написали мы. Здесь будут там видеорегистраторы, пылесосы, фены и так далее. То, что нужно людям в быту. Мы увидели, да, убедились, что такое свойство объекта существует, value, и мы убедились, что это ровно то, что мы вводили. И теперь нам, по сути, нужно просто, это получить. Значит, как мы это можем получить? В данном случае мы можем не конвертировать вот эту историю в массив, мы можем прям сразу достать оттуда элемент. Делается это точно так же, как и у массивов, квадратные скобки, 0 и Enter. И вот он наш input, вот он подсвечивается. И если теперь мы это получили, мы именно один отдельный этот элемент. Если мы теперь поставим точку и обратимся к свойству value, вот нам уже подсказывает Chrome, то все очень просто. Мы получим вот этот строковый тип данных, обычная строка, которая сейчас находится в инпуте. Собственно, это все. То есть вот таким простым способом мы можем получать текстовое содержимое в инпуте. Благодарю за просмотр. Всего доброго.